Осторожно, Пунчинелло. Еще чуть-чуть, и ты годился бы только на спички. Спасибо, Люсия. Зачем так высовываться из окна? Ну, потому что мне интересно, почему на площади собралось так много вемиксвильцев. Ты прав, Панч. Похоже, что весь город собрался и чего-то ждет. О, нет. Только не говори, что снова пришло время для нашей ежегодной термитной проверки. Терпеть не могу эти термитные проверки. Не волнуйся, Панчинелло. До термитной проверки еще целых 2 месяца. Ух ты! Тогда, наверное, Ганс Пекарь угощает всех сладкими булочками, сахарным печеньем, ячменными лепешками и шоколадными трюфельными тортами. Обожаю шоколадный трюфельный торт! Панчинелло, у тебя разыгралось голодное воображение. Да, Люси, ты права, у меня действительно голодное воображение, и поэтому я ни о чем другом, кроме шоколадного трюфельного торта, даже думать не могу. О, Панч. Что это, Панч? Говори громче. Твой рот будто набит опилками. Зеленые носы. К нам в город приезжает господин Визит со своими моднейшими новинками. Что? Из-за этого там все собрались, чтобы их носы выкрасили в зеленый цвет? Да, здорово! Что? Новости, новости! Узнайте об этом первыми! Писк моды от Вилли Визита! В Вемиксвилл приезжают зеленые носы! Мы провинция! Это так интересно! С зеленым носом я буду выглядеть просто потрясающе! Он так хорошо подойдет к моим зеленым глазам! Это надо отметить! Выпьем чашку зеленого чая! Конечно же, дорогая. Мы не позволим твоей куколке отстать от моды. А мой нос зеленый, а мой нос зеленый, а мой нос зеленый. Дружище, терпение. Как только приедет Вилли Визит, поднимется такая суета, что мы сможем как следует оторваться. Поскорее бы он уже прикатил. Представляю себя с зеленым носом. Он напомнит мне мою родину. Видишь что-нибудь, Тук? Погоди-ка, дружище, мне кажется, что я что-то вижу. Да, едет! Едет, ребята! Фургон Вилли Визита на горизонте! Ha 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 ha!
Эй, ты! Сколько раз мне нужно просить тебя не звонить в этот проклятый колокол? Извини, Тук. Хорошо, хорошо, моя дорогая, уже скоро, очень скоро. Ты можешь сделать что-нибудь с этими недомерками? Кто-то из них даже царапнул меня. Да, дорогая. Ну, привет, привет. Он включен, а? Мои дорогие жители, через несколько минут Миксвилль получит последнюю новинку Вилли Визита – зеленые носы. Итак, разрешите мне официально объявить о... Дне зеленых носов! Видите? Это говорится здесь, в этом свитке, поэтому это должно быть правдой. О, не мели чемой. Ой. Всякий уважающий себя вимиксвиллец должен выкрасить свой нос. Песня льется из моей груди. Мы знаем, Вилли Визит порадует всех нас. Я от его новинок балдею каждый раз. Давайте вместе гимн ему разучим и споем. С приездом Вилли Визита жизнь новую начнем. Веселые приветствия мы Визиту споем. Едет Вилли, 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 Нилли. Вилли едет в город Вемикса. Едет Вилли, Вилли, Пикадилли. Вилли быстро всех изменит нас. В старом городе. Надень красивый бант. Дружище, я так жду его, ведь он не дилетант. Я слышал, что он выкрасит наш нос в зеленый цвет. Давай повеселимся, мы ведь ждали столько лет. Давай повеселимся, ведь мы ждали столько лет. Едет Вилли, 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 Нилли. Вилли едет в город Вемикса. Едет Вилли, Вилли, Пикадилли. Вилли быстро всех изменит. Сердце мое рвется из груди. Представьте только, как мой милый носик заблестит. Я разные оттенки буду скоро выбирать. Взмахнет наш Вилли кисточкой, и носик не узнать. Взмахнет наш Вилли кисточкой, и носик не узнать. Едет Вилли, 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 Вилли. Вилли едет в город Вемикса. Едет Вилли, Вилли, Пикадилли. Вилли быстро всех изменит нас. Печь сладости, которые вы любите. Я обожаю печь вкуснющий шоколадный торт. Но испеку для Вилли то, что не забудет он. Зелененькие плюшки, словно носик фотфосфор. Зелененькие яблочные плюшки, фотфосфор. Едет Вилли, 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 Нилли. Вилли едет в город Вемикса. Едет Вилли, Вилли, Пикадилли. Вилли быстро всех изменит нас. Стану взрослой, и я жду, конечно, дня, ведь наконец-то станут все зелеными носы. Когда уеду в Голливуд, считаю я часы. Она уедет в Голливуд, достанет до звезды. Едет Вилли, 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 Нилли. Вилли едет в город Вемикса. Едет Вилли, Вилли, Пикадилли. Вилли быстро всех изменит. Люси, ты посмотри, сколько веселья! Все поют и танцуют. Неужели все так рады, что скоро их носы разрисуют? Я не понимаю. Ну зачем нужны эти зеленые носы? Потому что у всех зеленые носы. Что ты имеешь в виду, мастер? Никто не хочет отличаться от других, Панчинелло. Когда-то все носили квадратные шляпы, потом высокие сапоги. В прошлом году были в моде желтые уши. А сейчас зеленые носы. Каждый хочет иметь зеленый нос. Разве они станут умнее, если у них будут зеленые носы? Нет. Ну, может, тогда сильнее? Нет. Может, станут более быстрыми? Нет.
А какой же прок тогда от зеленого носа, мастер? Никакого. Что случилось, мастер? Каждый думает, что он станет счастливее, если будет похож на других. Но я намеренно создал всех разными. Веснушки, длинные носы, короткие носы, светлые глаза, темные глаза. Все это придумал я. А сейчас они все хотят быть одинаковыми. Только не я, мастер. Я рада быть такой, какой ты меня создал. И я тоже. Мне не нужен зеленый нос, чтобы чувствовать себя особенным. Но должен признаться, что хотел бы посмотреть, как зеленый нос выглядит вблизи. Ты со мной? Конечно. Я никогда вблизи не видела зеленых носов. Пока, мастер. Пока. И помните, я намеренно создал вас разными. Я не забуду, мастер. Я обещаю. Слушайте все, не пропустите. Зеленые носы для всех. Да, человечки, Вилли Визит гарантирует. Гарантирует. Зеленые носы — эксклюзивная, потрясающая новинка. Вы отстанете от моды без зеленого носа. А почему зеленые носы — самая потрясающая новинка сезона? Потому что они такие... модные. Гениально! Кому первому выкрасить нос в зеленый цвет? Ну, уважаемый, как мэр города, я имею право быть первым. То есть после того, как вы прежде выкрасите нос моей очаровательной жене. Прошу. Вы просто очаровательны. О, да? Вы только посмотрите, я сомневалась, но теперь я уверена, что стала самой красивой жительницей Вэмиксвилля. Я следующий. Мне просто необходим этот зеленый нос, вот. О, неплохо. Уважаемый мэр, сделайте одолжение своему носу. Встаньте прямо, втяните живот и гордо задерите свой зеленый нос. Эй, неплохо! Зеленые носы для всех! Зеленые носы! Какой у меня красивый! Вот это да, Люсия! Ты только посмотри на эти зеленые носы! Какие они прикольные! А по-моему, Панчинелло, они выглядят просто глупо. Ты только посмотри на них. Они все время на что-то натыкаются. Осторожнее, это моя нога! Куда ты смотришь, Нип? Из-за тебя мы врезались в стенку. Извини, Тук. Трудно рулить с высоко поднятым носом. Извини меня, Ганс. Встань, весь полиган. Боже мой, ах ты нахлекс. Шоколад. Шоколадный трюфельный торт. Мой любимый. Как ты, Панчинелло? Ты весь измазался. Да все в порядке.
Пропустите, пропустите, нам срочно нужна помощь. Я врезалась в дерево, и у меня с носа слезла зеленая краска. И теперь видно мой кошмарный настоящий нос. Это ужасно, это просто ужасно. И вся эта суета из-за зеленого носа. Да, ты никогда не увидишь меня с зеленым носом. Неужели, Панч? А я надеялась увидеть. Твиги? Почему ты не покрасишь свой нос, Панч? Я покрасила свой. Я не хочу твиги. Мне нравится быть таким, какой и есть. Да брось, Панч. У всех зеленые носы. Кроме того, тебе пойдет зеленый цвет. У тебя такой нос. Правда. Пока, Панч. Увидимся. Пока, Твиги. Эй, Панчинелла, идем. Классный был денек, правда, Люсия? Да уж. Пока, Панчинелла. Пока, Люсия. До завтра. Почему ты не покрасишь свой нос, Панч? Я покрасила свой. Да брось, Панч. У всех зеленый носы. Кроме того, тебе пойдет зеленый цвет. У тебя такой нос. Ничего себе. Я никогда раньше не замечал, что мой нос такой бледный. Привет, ребята! Привет, Панч! Что с тобой, Панч? Знаете, ребята, я подумал, а может и мне сделать себе зеленый нос? Да ты шутишь! Или ты серьезно, Панч? Вообще-то да. Ну, я не знаю. Говорят, что эта краска печет. И к тому же воняет! И еще краска может попасть в глаза, и тогда 100% будет больно. И содрать эту краску можно только наждачной бумагой. Не знаю, Панч. Я думаю, ты это плохо придумал. Вы слышите? Да, слышу. Ну и что это, по-вашему? Не знаю. Пойдемте посмотрим. Подожди, я с тобой, Панч. Я тоже. Я приветствую всех вас на первом собрании клуба зеленоносых горожан. Благодаря своим прекрасным блестящим носам вы называетесь теперь модными вемиксвильцами. Это все благодаря вам, Вилли Визит. Вы ввели в моду зеленые носы. Давайте поаплодируем Вилли Визиту. Мы покрасили носы в цвет невиданной красы. Теперь мы стали каждый как звезда. И хотя от боли шеи наши сильно онемели, промокли под дождем, смотря в небеса. Жизнь была так скучна, бесцветна и мрачна. Сказал нам Вилли, путь вам укажу. Он разукрасил каждому зеленым носик. Счастлив я стал, я вам скажу. Вы изменили лицо города. Вы просто великолепны. Без вас мы бы все были как они. Посмотрите на этих болванов с обычными носами. Посмотрите на них. Они позорят наш Вемиксвиль. Давайте прославим Вилли Визита. Именно он изобрел лекарство для обычных носов. Вилли!
Эй, починила! Ну как, я красивый? Я не вижу у тебя сплинт. Если я посмотрю на тебя, мне придется опустить свой нос. Ух, как трудно! Наши носы покрасили в зеленый цвет, и теперь нам так неудобно ходить. Да? Ну, разве не здорово быть модным? Все, прочитал. Эй, ребята, посмотрите на эту малявку с обычным носом. Только представьте себе, что он вот так ходит по улицам. Да, тот, у кого нет зеленого носа, такой... Тот? Какой? Панчинелло. Люсия, я так давно тебя не видел. Ты давно уже не замечаешь никого вокруг, кроме себя. Но... Эй! Смотрите! Ему нужно сменить прикид. Да он отстал от моды! Но кто из веммиксвильцев захочет себе красный нос? Подходите! Подходите! Зеленые носы уже не в моде, теперь модные красные. Но мы только что выкрасили наши носы в зеленый цвет. Какие проблемы? Были зеленые, станут красные. Заходите и будете модными. Но ведь мы считали себя модными. О. Прочитал. О, нет! Ребята, вы не поверите. Что? О, нет! Это не смешно. А что будет дальше? Розовые носы. Этот цвет должен стать последним. Пойдем посмотрим? Лично я не хочу. Ты посмотри, Вуди. Я не могу. О! Это пекарь и цветочница. У них желтые носы. Но я даже не почувствовал запаха хлеба. А раньше я чувствовал запах хлеба за 2 квартала. А я больше не чувствую запаха цветов. Знаешь, ты прав. На моем носу столько краски, что я не чувствую никаких запахов. В том-то и дело. С меня хватит. Мне следовало послушаться мастера. Ты думаешь, он нам поможет? Почему бы вам не спросить у него? Люсия! Он расспрашивает о тебе каждый день, Панчинелло. Он сердится на меня. Конечно же нет. Он всегда рад тебя видеть. А можно мне привести с собой друзей? Конечно. Ты пойдешь с нами, Люсия? А как же? Вы пытались стать такими, как все? Ну и что, удалось? Всякий раз, когда мы думали, что стали модными, мода менялась. Так всегда бывает. Да, я так долго задирал кверху нос, что у меня затекла шея. Но ведь вы не были созданы, чтобы ходить так. Мы снова хотим стать самими собой.
Мне так приятно это слышать. А это возможно? Конечно же, возможно. Я всегда готов помочь вам стать самими собой, какими я создал вас. Это займет немного времени. И, возможно, немножко попечет. Ну что ж, приступим. Вот так. Похоже, что Вилли Визит уезжает. Наконец-то! Да, это здорово! Да, я больше никогда не буду пытаться стать модным. Хочу быть таким, каким создал меня мастер. Я тоже! И я! По рукам! Аминь. Какой замечательный запах! Это точно. Пахнет шоколадом, шоколадным трюфельным тортом. Обожаю шоколадный трюфельный торт. Я тоже. И я. Кто последний добежит до города, тот зеленый нос.